По слову, буквально нас остановили из-за присутствия бензоата натрия, якобы не соответствующий ГОСТу 72 года. И сам вопрос: это отрава или не отрава? То есть можно есть бензоат натрия? Это современная добавка или надо все-таки уротропинизм 72 -го года? Вот этот вопрос мы хотели, да, чтобы объективно было рассмотрено. Все, все мы потребители и большинство из нас очень сильно пугается добавок с индексами Е, особенно консервантов. Он не хочет. Видеть часто эти добавки в продуктах питания, но как бы, один из принципов вообще использования пищевых добавок состоит в том, что их нужно использовать только в том случае, если желаемого результата нельзя достигнуть другими методами. То есть, в отношении красной икры это как раз и справедливо, потому что ее нельзя истеризовать, стерилизовать, она просто не выдержит высокую температурную обработку. Икру, конечно, можно замор... замораживать, но это очень сложная технология, потому что если будут хоть небольшие колебания температуры, вы потом рискуете получить в банке откровенную кашу. И, наверное, очень часто это вам попадалось, когда вы открываете баночку с икрой, там просто все плавает. Это проблемы как раз технологии вот использования замороженного сырья, если не соблюдаются правильно, не выдерживаются все условия хранения. Поэтому красная икра, как продукт в своем роде исключительно, она выпускается обязательно с добавлением консервантов. Здесь действительно два варианта. Традиционно используют смесь двух консервантов. Это или сорбиновая кислота с уротропином, или сорбиновая кислота с бензоатом натрия. Как уже было действительно сказано, ГОС 1972 года предусматривал только один вариант использования сорбиновой кислоты уротропина стандарт 2004 года, за который действительно голосовала Украина, но до сих пор не ввела у себя, предусматривает как вариант использования саргиновой кислоты и безата. На сегодняшний день все три упомянутых консерванта, и саргиновая кислота, и бензоат и, и уротропин в Украине разрешены. <coughs> Более того, то что касается бензоата натрия, это понимаете слово консервант как бы звучит может быть страшно для потребителей но на самом деле важно не просто слово консервант а какое именно вещество стоит за этими словами потому что на самом деле и соль и сахар это тоже выступают в роли консерванта в очень многих продуктах питания и как бы даже в группе консервантов есть те вещества которые считаются менее опасными они более вредными считаются и как раз Сорбиновая кислота и бензоат натрия, это, ну, скажем так, если пытаться выбирать из двух зол меньше, то это как раз те консерванты, которые считаются более безвредными. И бензоат давно разрешен в Украине, на самом деле, если вы откроете документ, который издан Министерством здравоохранения и касается всех пищевых добавок, разрешенных на территории нашей страны, вы видите, что он уже давным-давно разрешен. Тем более того, если вы обратите внимание на другие продукты питания, вы увидите бензоат натрия и в безалкогольных напитках, и в кетчупах, вы можете найти его и в майонезах, и в в рыбных присервах тоже, как правило, используется смесь бензоата натрия и сорбиновой кислоты. То, что касается законодательства ЕС, то бензоат натрия и сорбиновая кислота, они разрешены и для как раз рыбной продукции. И в этом плане важно отметить, что для консервантов, то есть это те добавки, для которых регламентировано еще и количество использованного вещества. И мы как раз здесь совпадаем в отношении сарбиновой кислоты, бензоатонатрия. Мы совпадаем с нормами ЕС, нормами других стран. То есть действительно 1000 мг на килограмм сарбиновой кислоты допускается до 1000 и до 1000 бензоатонатрия. То есть в смеси два этих консерванта. Но в отношении уротропина ситуация немножко другая, потому что в Украине он разрешен он запрещен поэтому соответственно экран, которая выпускается производится в россии и потом завозится на украину она уже идет без уротропина, она идет с добавлением изоатанации и э, а он по госту 72 -го года не Украине. да здесь окра. мы очень часто критикуем и ругаем производителей проводим много тестирования очень много ругаем но на самом деле не только ругаем, поддержать какие-то правильные подходы, это тоже очень важно, потому что законодательная база в Украине очень сильно хромает, то есть упомянутые медико-биологические требования, документ, который устанавливает показатели безопасности, он издан в 1989 году, стандарт 1972 -го года, у нас уже 2012, мы даже не, не умудрились принять стандарт 2004 -го года. Это на самом деле очень большая проблема. А наука не стоит на месте, и как бы одни вещества, одни пищевые добавки признаются более целесообразными, другие наоборот проходят запрет. А Украина очень, очень медленно на это реагирует. Поэтому э, с нашей точки зрения нет вообще никаких э, претензий к тому, чтобы, чтобы, в красной игре использовать смесь двух разрешенных в Украине консервантов сорбиновой кислоты и бензоатонатой. То есть и в целом э, э, еще нужно отметить один нюанс э, который касается стандарта, возможно, кто-то обращал внимание, кто-то нет, на икре прописаны очень интересные условия хранения, минус 4, минус 6 градусов, которые, в принципе, недостижимы в реальных условиях. В магазине игру продают в холодильниках, дома вы тоже ее храните в холодильниках, замораживать в морозильной камере, где у вас минус 18 икру нельзя, она у вас там тоже полопается, скорее всего. Это еще как бы, один нюанс. Условия хранения они очень сильно связаны с консервантами, потому что опять же таки повторюсь, возможно, мы не хотим видеть с одной стороны их продукты, в продуктах питания, но с другой стороны продукт должен быть безопасным. Это принципиальное и важное требование. И в отношении красной икры, только, по сути, только благодаря консервантам можно достичь сохранности продукта. Мало того, если пытаться снижать дозу консервантов, вам придется очень сильно больше добавлять соли в икру. А очень соленая икра на самом деле потребителям тоже не нравится. Это тоже как бы, очень важный нюанс. Если говорить в целом вообще о качестве игры, которая представлена на Украине, на прилавках, то действительно сейчас, я думаю, половина игры на самом деле продается, она изготовлена и на составе, это прекрасно можете увидеть, что там сарбиновая кислота и бензоат натрия. Точно так же присутствует игра, которая сделана в Украине по ТУ, и она содержит сорбиновую кислоту и уротропин. В принципе, оба варианта имеют право на существование, поскольку они в данном случае никак не нарушают законодательство Украины и мы из года в год тестируем красные экранстрансию, это очередь к Новому году. К сожалению, в этом году вот к пресс-конференции мы немножко не успели. Свежий тест икры, я думаю, завтра вечером уже будет присутствовать у нас на сайте, вы сможете посмотреть его результаты. В прошлом, тесте, в прошлом году мы тестировали 16 марок красный икры, у нас было 5 отличников. То есть на самом деле это я говорю к тому, что достойный, качественный. Вы ну, были в отличниках, губернатор Камчатки в отличниках. Да, это правда. Партнер. Губернатор да, Камчатки да. был среди отличников. И могу сказать, что по как раз этой торговой марке протокол мы уже получили. То есть замечаний ни по консервантам, ни по микробиологии к этому продукту нет. И, и хотелось бы просто вот подчеркнуть, то есть в прошлом году были отличники, в предыдущих тестированиях были отличники. Я уверена, что и в этом году будет достаточное количество отличников. У нас просто принята пятибалльная шкала в организации. То есть, это показывает то, что качественный, безопасный и вкусный продукт на прилавках Украины есть. Важно только очень правильно его на самом деле выбирать. В отношении к... очень много нюансов. Нужно вычитывать все, что написано на этикетке, безусловно. Вот. Но, по крайней мере, на мой взгляд, какие-то позитивные или позитивные начинания со стороны производителей и их стремление соответствовать более новым нормативным документам должно наоборот как бы приветствоваться, а не, не наказываться и ссылаться на старый документ. Это это просто проблема нашего законодательства на самом деле. Вот, это, вот эти нюансы, которые существуют с двумя стандартами плюс еще есть МБТ и которая на самом деле и, и плюс еще есть документ, который регламентирует все пищевые добавки, разрешенные в Украине, получается, в отдельных случаях они друг другу немножко противоречат. То есть это, конечно, требует очень большого регулирования, и будем надеяться, что в ближайшее время это будет сделано. Потому что это создает проблемы большие для производителей, и в конечном счете будет создавать большие проблемы для выбора потребителей.